Щавель широколистный. Розетка сорта довольно большая, компактная. Черенки листков длинные, возле основы пигментированные. Холода и засухоустойчивая культура. Выращивают на плодородных грунтах. На одном месте растет 3-4 года. От отрастания до технической зрелости 45 дней. Розетка большая, с темно-зелеными длинночерешковыми листками. Ценится как ранняя витаминная зелень. В листве содержится яблочная и лимонная кислота, белки, углеводы, витамины.